Веста, чтобы снять впускной коллектор, впускной, блядь, надо снять стартер, надо вынуть щуп, открутить, надо снять генератор, чтобы долезть вот до того болта, снять компрессор кондиционера, снять вот этот вот, блядь, кронштейн ебаный, который не дает этот болтик пидорастический открутить, всего лишь один. Ну, приводной ремень, соответственно, и защиту под крылом. Ёбаный их в рот.